Будем мы сегодня рисовать спортивный стиль одежды. Сейчас я буду рисовать спортивные лосины. Начну рисовать их, конечно. Просто рисую вместе со мной. И не забывайте подписываться. Мне очень приятно, когда вы подписываетесь на мой канал. Анечка нарисуйка. Также этот канал есть ВКонтакте. Анечка нарисуйка. Пишите им Анечка и нарисуйка. И добавляйтесь там. Там вы можете выкладывать свои рисунки, которые вы рисуете по моим видео. Я их буду выкладывать. Ваши рисунки, которые вы рисовали по моим видео. Добавляйтесь и рисуйте. Самые лучшие рисунки я буду выкладывать в группу ВКонтакте, а также может видео. Вот. Мы нарисовали уже спортивные штаны. Их рисовать просто. Такие у нас будут простые. Сейчас мы с вами будем рисовать спортивную футболку фирмы Nike. Ребята, подписывайтесь на мой канал, не забывайте. Также продолжаем рисовать футболочку. Сейчас мы ее рисуем рукава. Ну вот, я вам это сказала. И ВКонтакте добавляйте свои рисунки, которые вы рисуете по моим видео. Я их посмотрю и буду выкладывать ваши рисунки ВКонтакте. Так что добавляйтесь. Так. Здесь мы так волну рисуем. И почти футболка у нас готова. Пишем этот знак найковский. Такой рисуем. И пишем Nike буквы. Вот у нас футболка уже готова. Сейчас мы с вами будем рисовать топик. Сейчас мы будем рисовать топик найковский. И пишем букву также Nike. Потом это все будем разукрашивать, когда нарисуем. Вот. Уже как... Сейчас будем рисовать кроссовки. Сейчас будем рисовать кроссовки, тоже фирмы Nike.
Сейчас мы будем рисовать шорты. А сейчас мы будем вот такие треугольнички рисуем по всем, что нам, и закрашиваем их. Я уже взяла, сейчас мы будем закрашивать. Вот такие треугольники мы рисуем по всем, что нам. И закрашиваем их. Вот я уже сделала по всем, что нам. Теперь рисуем. Такие же треугольнички. Также по всем, что надо. Еще посветлее делаю. Такие у нас получились штанники красивые. Теперь закрашиваем футболку в полностью розовым цветом. Закрашиваем топик полностью зеленым цветом, а букву мы сделаем розовую. Вот эту полоску тоже розовую. Thank you.
одежда закрашена чертового цвета. Волосы красят все шорты.